Юкрейнер це історії про нас, українців, великих, маленьких, початківців і професіоналів, про людей, що створюють, надихають і вражають, про тих, кого пече в серці і палає в очах. Ми поставили амбітну мету проїхати всю Україну за 16 експедицій, відвідати понад 300 міст, містечок та сіл, аби зрозуміти, ким ми є. Юкрейнер це понад 100 волонтерів і тисячі тих, хто дивиться, читає, поширює і надихається. Поїхали з нами. прекрасная дорога. А вот тут электростанция, вот дорога, загрузить. Это самая большая, самая мощная ветроэлектростанция в Украине, в Восточной Европе. Одна из самых красивых, даже, наверное, самая красивая. У нас приезжают вот наши руководители наших подрядчиков из э, э, Германии. И говорят, что когда были на других станциях, то как бы такое они не видели. С 2012 -го года я здесь работаю в качестве руководителя департамента по операционной деятельности. Начали строить в 2011 году. И в 2012 году уже построили первую очередь. В первую очередь, 30 ветроустановок, установок. Три подстанции, вот это здание река БК, три подстанции и 30 ветроустановок. установок. Потом через год вторая очередь, еще 35 ветроустановок. установок. И получается, что в 2013 году уже все 65 ветроустановок установок были в работе. Значит, иностранные специалисты это только занимались монтажом и наладкой ветротурбин. Все остальное, инфраструктура, кабельные линии, трансформаторы, подстанции, это все украинские контрагенты. Компании украинские. В этой части, которую я вам провел, здесь у нас э, такое больше офисное помещение, а вторая часть, которая э, отделена таким переходом воздушным, там находится э, ремонтно-эксплуатационный комплекс. Значит, в нем находятся склады, бокс и э, несколько офисных помещений для наших подрядчиков вестерс. четвертом этаже это диспетчерский пункт там откуда идет управление вот всей станции там сидит начальник смены он занимается координацией сотрудников связь с внешним миром выдача мощности все эти вот отношения с энергосистемой но из главных это безопасность техника безопасности охрана труда ну, тут часть оборудования компании весов для ремонта турбин для технического обслуживания мы им тоже место предоставляем, чтобы они хранились здесь и быстрее, тем самым сокращается время на простую турбину. Распределительная подстанция. Вот на нее сходится, точнее, сходится энергия от всех подстанций, которые в Ветрополе находятся. И вот линия, вы видите, в поле уходит, это линия, прямая линия на подстанцию «Мелитополь-330». Вот Туда и видаємо все, что ви робота. Все оборудование у нас іностранного на призводства. Командаційні апарати, термінали защит, призводство і бібі. Вот, украинского производства есть есть. Вот кабельные линии 35 киловольт и силовой трансформатор. Вот он, один из у нас их 5 таких на каждой подстанции по одному. Вот один из них, это запорожский трансформаторный завод. То есть персонал отсюда, если ему надо сделать какие-то переключения, он подходит сюда к этому терминалу, подключает, включает, ну, все, что нужно делать. То есть на Подходить к самому выключателю нужно только в случае установки переносного заземления. Чтобы турбина друг друга не затеняла, ветер не отбирала, у нее должно быть расстояние между ними не менее трех диаметров лопастей. Вот тут диаметр 145 метров, по-моему. Получается, не меньше 450 метров должно быть между турбинами. При 11 метрах в секунду она выходит на свой максимальный уровень и вырабатывает 3,75 мегаватта. Все, что уже выше 11, она вырабатывать больше не будет, это ее максимальный предел. Вот. Но при 25 метрах в секунду она будет останавливаться, потому что это уже режим, режим аварийный. Где-то весной, когда перемены температуры, ночью холодно, там минус, а днем или утром плюс, то вот эти быстрые перепады, такие резкие, они на лопастях появляются обледенения. И вот турбина, когда вращается, она меряет нагрузку на каждую лопасть. Если есть какой-то несоответственный небаланс, то она, соответственно, останавливается. И мы должны какое-то время подождать, пока лед либо не отпадет, либо периодически ее запускать, чтобы она стряхивала этот лед. На станции у нас штат 21 человек. Начальник станции, главный энергетик, главный механик. 5 начальников смен, 10 инженеров электромехаников, кладовщик, делопроизводитель и сотрудник охраны труда. Да, большинство работников, так как у нас офис был в Донецке, мы подбирали персонал, который находится поблизости, с учетом того, что должны быть знания английского языка среднего уровня, должны быть образование техническое и опыт работы в энергетике. Вот, и большая часть сотрудников у нас была подобрана из Донецкой, Луганской области, ну, Запорожская там часть. Вот. Сейчас у нас есть возможность и персонал подбирать из местного, местных жителей, так сказать, Мелитополя, потому что там есть университет агротехнический, и там есть факультет энергетический. И они готовят тоже специалистов, которые... К энергетике имеют отношения. Так що не знаєш, да, де там поїсти? Як ти думаєш, гумоти при Азовське кафе або щось? таке? Щось поток. На TripAdvisor подивись. При Азовській. Тебе в Новий Ковчег Може, може в Лонлі Плен. До нас приєднався Дмитро. Еще один фотограф, может, расскажи, э, что, что тебе интересно, э, чего ты с нами? Почему я поднялся к этому безобразию, да, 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 да. Ну, в первую очередь, интересно побывать в этом регионе. Украина славится разными интересными местами. Хотелось быть причастным к этому проекту. А ensuite, ты дизнался про проект? Вот От друзей, через интернет, масс-медиа. Ты не готовился к интервью. Это было сказать, что Украина славится разными интересными местами, в среди них нет. Что, есть, есть, есть тут места. Это же действительно древние, древние степи, скифские, половецкие. Так что тут есть чем, есть чем похвастаться. Это поворот сейчас? Туда? Прямо? Так вот тут вас столько, мы думали, кто-то скажет, нет? Спасибо. Как мы живем? Мы живем в селом. Это центр культуры на селе, библиотека и дом культуры. Проводим мероприятия, оформляем книжные выставки. В село многонационально, 14 национальностей проживает Ботило. Вот, поэтому мы оформляем и на болгарском языке книжная выставка, вот вы видите, есть. Здесь на украинском языке. Общаемся на русском, украинском, на, на болгарском, русском. разговариваем в школе, у нас ведется факультатив. Угу. А между Бол... собой люди еще говорят. говорят и говорят, и малыши, и дети говорят, и просто Как себе вот если уже немножечко там русскоязычное население, знаешь, уже больше на русском угу. языке говорят, а говорят и на болгарском языке. И общаются люди, живут мирно, дружно. Вот такая у нас библиотека, такой у нас вот фонд, выставки. Так и живем угощают красным вином, они поднимают фужеры и говорят на здравие. Так что у нас сейчас будет и заповядайте, и на здравие. Ого! Ну, это такой приятный момент, понимаете? Ну, как это? Вы попали в болгарское село, не попробовать болгарского вина и не попробовать болгарского вина. Это же это преступление! Нет, нет. Пожалуйста. Что за Конечно. Зачем? Мы стесняем. Молодцы. вас по профессии. Вы знаете, вы когда-нибудь пробовали болгарское вино, настоящий болгарское домашнее вино. Нет. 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 Значит, ни одно вино у хозяина, но совершенно разное. У каждого свои технологии вина. Поэтому чем... И пиво, ты батюшки. Вот такое вино, тем оно считается более вкуснее. Правда? Ну да. Правда, девочки? Да. Вот. И поэтому сейчас... Пирожок украинский можно с картошкой принести. И пирожок украинский, с картошкой он будет как раз, кстати. Да, потому что село у нас на национальное. Будем пробовать и болгарскую, и украинскую кухню. Закусить.

это, это, мы, это может, мы, мы не будем рисковать. Растели его вот Нет, так Нет, мы, мы не видим мы в музее видели да, только, да, вот да, да. На в В А, а эти мы, мы Ну, я не так надо А, они, а все они все узоры да? да? Девочки, Но там есть, там чача. <говорю> а <говорю> это же болгарская? Конечно, да, как да, вы это Все болгарские у нас. Не не до дошли, до до шли, до. До. дошли дошли. До. Шли, да, да. Мы не да. а да. угощайтесь, да. не стесняйтесь. А вы, да, Ладно. Давайте мы оставим интернет Подходите, на Мы потом, да. Мы что еще не делать, тем более такое да. э, тепленькое. давай, Пожарство. давай, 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 мы давай, с утра? А а давай, давай, что? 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 А а давай, Ти такий скромний, Богдан. Прошло 30 Ми заходимо в будинок, в радянський будинок культури. Він дореволюційний будинок. Чутно, що вони готуються до нашого приїзду. Закрити. Я хотів зайти. Ну типа что скрин закрыт. Это... Нет, ну это... вот видите, вы же нам не сообщили сейчас. Ой, да вы меня не фотографируете, сынок. Пока не надо. Привет, привет, привет. Сейчас я снимаю. Привет. снимаю. Привет. Привет.

Вот, вы нам расскажете, или если кто-то может рассказать. Э, я вам не расскажу, вы будете давать э, здесь снимать видеосъемку, но как бы на данный момент меня никто не уполномочил давать интервью или каких-то То есть это будет видеоматериал. Видеофотосъемка профессиональная у нас согласно на постановлению кабинета министров про платные послуги, которые могут надаваться э, национальными парками, установленными природно-заповедного фонда. Она там взагалі есть платная, на договорных да, условиях. 100 гривен один э, съемки. Вы определите, сколько будет видеосъемка, и мы подпишем Чтобы договор. Мы заключили, вами, да. Я сделаю да, проект договора, сбросим вам на электронную почту, вы сюда, ее рассмотрите, подпишите, оплатите ее, скажем так, по этому. И пожалуйста, без всяких проблем едем. Классно. Вынимайте, сделайте. Супер. Домовился. Хорошо. Дякую. Ну а вы в свою очередь там, с гидрографией уже Хорошо. Я тоді завтра во второй половині дня вас наберу еще раз по договорчику, по всім цього. Добре, домовилась. Добре. Дякую. А сколько мені орієнтовочку ставити часки? Я думаю, три години нам вистачить. Три години. Угу. Все добре, до побачення. Дякую, до побачення. Платно знімати в національному парку. Година 100 гривень. Никто интервью меня не уполномочивал давать. Я всего лишь заместитель директора, кто меня может уполномочить дать вам интервью. Короче, азово Сыварский парк только приумнаживает своих жителей и директоров. Тому, чтобы получить дозвіл, треба написать лист, потом, продовж двух месяцев, можно отримати дозвіл. А потім треба підписати угоду. Це тоді, коли, не знаю, в бідній Шрі-Ланки ти приїжджаєш на в'їзд до національний парк, і заїжджаєш туди з екскурсії. І тим більше, якщо ти журналіст і знімаєш відео про їх національний парк, їм дуже цікаво, і вони готові тебе безкоштовно катати, скільки ти хочеш просто. А тут працюють прекрасні люди. Прекрасні. А я Эй. вас приглядаю там. Ой, а Заходьте, будь ласка. Мы очень рады вас приветствовать в нашем музее первого поселенца. Называется он «Русский дом». Вот, о, вот, о -о -о. вот видите, какие молодцы. Наша Новая Васильевка или Васильевка? Василь, Новая Васильевка. Но ну, отличается... Ну, <laughs> какие молодцы. Так, мальчишки, давайте. Любовь Михайловна, Сюда, сюда Давай вот так, нет, мы вот это подвинем так. Мы вот это подвинем Стол уже двигать не будем Ой, Это такое отличное масло Это арахисовая же? паста Ой, Спасибо. мальчишки, ну вы это... ну, Конечно Вот вы знаете Я была во Львове Дважды А я на свадебное путешествие Во свадебное вот. путешествие и вот, году была во и вот Вот, вот как-то душа летит там а сейчас говорят, сейчас что он там он еще он лучше стало. Я не С он... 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 Васильковки никто не уедет голодно. С Васильевки! С Это Василь... С Василь... Он... Васильков это у вас там он в Киеве. Ребята, вы обратили он внимание, он... что ложки, вилки у нас алюминиевые. Да. Да. Все как положено. Давайте угощайте. А, вилками, а в, чем, в чем это, ну почему? Это Потому было? что изначально. -то... Изначально посуда такая была. Это у посуда у нас не, не новая, у нас вся посуда старая. И скажите, и что у вас вот сподвигло? Мы э, делаем проект во всей Украине, путешествуем uh -huh. Uh -huh. от э, запада до востока. Uh -huh. uh -huh. yeah. да. Сейчас только третий месяц, uh -huh. а будем так два и мы показываем разнообразие. Народов, культур. Да. Угу. Не так берешь, вот так, либо. Нет, но ну я ему пока показываю так хотя бы, или вот так. М -м -м. Ну, так нам надо лучше. Так вкуснее, вкуснее даже, да? И сахар прикус. Купчики. У -у -у. Да нет сахара, Василий. Во. Сережа, скажи, видновляем о Видно заботе рецепт. Еще слава тебе, Гой, Господи, Еще слава тебе, Гой, Господи, И во веки веков. Аминь. Всем приятного аппетита. Спасибо. Ребята, Спасибо очень вам. рады вашему приезду. Это да, да, это одна из песен, которая, вот духовных песен, которая пелась так, э, Жанна, при встрече гостей. Так, ребята, дорогие мои, хорошие мои, мы очень рады тому, что вы в нашей жизни появились. И вот каждой встречи мы несказанно раны. Дай Бог вам успехов в работе. Мы рады знакомству с вами. И да будет да, да, конечно, сотрудничество. Да, сотрудничество, да будет мир. Да, да будет мир. Такой. На моего внука похож да. Скажу. Glaube, скажу. Скажу. Всім втирається в лікарні. Мені совсіми хорошо, так? Мені зовсім не хорошо. Сходили ми сьогодні до лікаря, і зрозуміло, ну, що перший питання в неї був, чого ви прийшли за 10 хвилин до кінця мого робочого дня, але це не суть. Я їй розказав, що там в мене типа, там, закладено все, там нос, вуха, типу, троліля. Вона мені короче, прописала таблетки в за гривню 40. І другі таблетки. <риклад> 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 і другі таблетки. <риклад> і другі таблетки це типа показання, типу, гострий біль 500 мг парацетамолу і там ще якісь нічачки трохи. Я, діба, ну, короче, І сказали, завтра прийти на рентген. От, тому завтра ми сходимо на рентген, але я думаю, що я автополіклініку більше не піду. Не знаю, я, як ти думаєш, пить мачегоні таблетки чи не пить? Я теж не знаю. Путь мачіво не Вона мені каже, тільки на ніч сліпити, бо будете всю ночь бігати. Я, мені, стра... мені не то, що мочування, мені страшно приймати таблетки за гривню 40. Чесно, ну,